Народ, это Олег Петренко, народный депутат. Он первый человек, который согласился нам помочь решать ваш вопрос. Мы через него отправляли первое обращение депутатские. Он уже больше года следит за этим делом. Я не наступаю, что пламя, Как бы что-то так выступать плавно, не собираюсь. Ну, как бы да. Это человек, который не говорит, о деле, а делает. Ну, в возможности депутатского инструментария, который единственный наверное, на Запад, Как вы понимаете, что тут у депутатов какого-то прямого механизма нет ни одного. Вот взять, вот, что-то сделать, вот, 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 надо сделать это, да? депутат сделал. Тут все-таки другие структуры должны этим заниматься, и порядок, ну, а не порядок. Мы уже как бы я как другие депутаты уже как бы, держим в тонусе э, и, и позволяем это как бы, просто там где-то похоронить э, под супно где-то все, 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 эту, эту, эту проблему в том числе. Вот, так что, ну, Так, чого ви тут стоїте, так? Питання ви, не, так так якби, це, це все правильно. Потому, що, ну... так, як казав, наш президент вибачає, що дістали чи дістало, але ж ніякого зміни не, немає, тому що нижчий сожалению... цей прошарок населення немає ніде ніякого захисту. Це вже дійсно дістає так, що стукаєш, стукаєш, тебе за двері виставляють ж... і все. Це дійсно возможне, населення. Як... путь, добиваться своих прав, бороться с беспределом, с беззаконием, это на самом деле прямое действие, акции, какие-то привлечения внимания к проблеме. По-другому никак, потому что, ну, знаете, были там на Святошина события там с незаконной застройкой, ну, да. вот, то там Володя Поросюк, я там еще мы написали заявление в Святошинский райотдел о том, что как бы меня там газом травили эти тушки, Поросюка вообще побили там, ну, то есть уже сколько прошло, три недели, Народного депутата побили, да, там никакой реакции не малейше. В такие моменты начинаешь задумываться, на самом деле, вот как бы что-то так что-то простым людям остается, на что им рассчитывать и какой реакции ждать. Поэтому... Так что больше мне нечего добавить.